Для начала давай сразу разберемся, на ты не разбираешься в машинах, хорошо? Да. Итак, что это такое? Не знаю. Кардан. Похоже? Не. А ты знаешь, как выглядит кардан? Не знаю. А ты знаешь, как он выглядит? Конечно знаю. Еще похоже. Не. Ну видишь. Ладно, я все. Разбираюсь. Главное этот, в машине разбираешься, главное не бери Значит запомни, что начинается. Есть категории водителей. Я знаю. Можно? А, Б, С. Це ти ще спорити вітаміни, яких у тебе в організмі не вистачає. Сядь і не вискакуй. Поки я не скажу. Поняв? Клапан мені ще не знайшовся. Значить так, водітелі діляться на категорії. Алкаш. Це той, який кричить, я п'яний лучше їздить, ніж трезиш. Давай ще по 50 кулі тут їхати. Потім стовп обняв, йому дворники і соплі що розмажуть. Він сидить для куняє. Батя! Це той, який їде 60 в крайньому лівому ряду і кричить всі, блядь, що ж ви так літаєте, хлопці, ти ще ж обочину за цепиш блядь. Перевертні. Це ті, які зимою їздять на літі, а літом на зимній, блядь. Ще їде літом на зимній резині і кажуть, дорогу взагалі не держа. Петля, Це той, який бігає, як срачка, по всім рядам, щоб скоріше проїхати. А потім ти з ним все одно на світофорі встречаєшся. Поняв. І... Ні, ти... увірений. Це найвелика, найрозпространена категорія. Я хорошо їздю, я уверений, долбойобів на дороги. Все? Нет. И дебилы. Петя, это да ты придумаешь эти категории? Что это пешеходы придумают. У пешеходов вообще две категории. Дебилы, дебил полный. А я кем буду? Дебилом. А ты? Дебил полный. Чё? Потому что такой, как ты, дебил учу. А женщины к какой категории относятся? Ж. Ж? Жопа. Жопа. Что сразу жопа, Сус? Ну водят плохо. Что сразу, если женщина, то жопа. Женщина это жалко. Чё? Потому что на них все пиздят. Все. И водитель на них пиздит, и женщина водитель на них пиздит, и на скутере кто-нибудь едет, все равно что-то А, баба, все понятно. Что тебе понятно, блядь? Что тебе понятно? Ты 37 год на скутере зимой без шапки пиццу развозишь, блядь. Тебе понятно, блядь? Все ты в этой жизни понял? Итак, су, самое главное. Хочу до тебя достучаться сейчас, понял? Уважай всех участников транспортного движения. Абсолютно всех. Понял? Не выкидывай бычки в викно, потому что на тротуаре кто-то стоит, а ему прилетает в голову песня «Сектор газа», мне между глаз попал бычок, оставил там индийский знак. Закрою двери на замок и наберу шлистосный маг. Меня игла пронзит прямо в сердце, меня придавит и на а колесо. колесо. Не ори, не ори, в песне в машине громко не слухай, понял? Все. Плевать, можно в окно? Только открывай, пожалуйста, потому что закрыто, закрытой потому что и куртка грязная, и окно <звук> Хорош там кардан трое, давай до дошки то я? Нет, девочка, как с тобой рядом Так тут нет никого. хорош, Сус, давай до дочки кажу. Так а что делать? Что делать? Слухай условия задачи. Так. Водитель управляет транспортным средством. Так. В одни руки у него телефон, в другие кофе. Внимание, вопрос, чем он управляет? Хуем. Молодец, усложняем, если хуй не стоит. Чем он управляет? Что с ним будет? Не знаю. Узнаешь в учебных новинах, седай. И запомни, Николы, не седай срать Сразу за знаком дякуємо за чисті узбіччя. Протягни хоча б метрів 5-6. Сус! Або одном я упорно прошу тебе в ці дні. Коли дощ пройде калюжі, не літай, пожалуйста. А хорошо. мені пофіг, я за рулем, я окна закрив і погнав собі. Люди навколо тебе, люди постійно, якісь стоять, ти може їх не бачиш. Буде як столиком турки. Прилетів, депіл, еспресо в руках, на глазах превратилося в капучино з грязю. Ще пішоходи це святі люди, вони як кеглі. Стоять никого не трогать, летит шар девятка. Хуяк страйк. Яркий свет, а потом вечная темнота. Петр Сергеевич. Да. Вопрос. Так. Есть какое-то сложное правило, которое могут подловить в муре Вот самое сложное такое. Да. Это вот про 8 полос, когда круг, да, чтобы перестроиться правильно. То пыль. Самое сложное правило, это когда ты робишь на машине на дороге маневр, чтобы ты в кабине луна вот этот звук. А как это сделать? Поворот включить. А, вот это. Казалось бы, просто. А забывают. Я был падлу. Поворот включить, включить поворот, включить поворот, включить поворот. Не заучу и забудешь. А сигналить можно, когда едешь по дороге? Вот это фа-фа, с дороги. И... Только дебилом. А как я узнаю, где дебил, где не дебил? Да дебила за три километра выйдет. О, выехал. Ой, бля, надо вставать. Кофе лучше попить. Хай проедет, а потом ты уже едь. Будет практика у нас или нет? Конечно, будет.